Так, друзья, у нас перестала работать дрель. Советская еще дрель. Я подозреваю, что проблема где-то в контактной группе. Давайте посмотрим, значит, что у нас там. Разбирать нужно именно с контактной группы, поскольку там чаще всего возникают проблемы. Поэтому электромотор мы пока откручивать не будем, а раскручиваем ручку. Раскручиваем ручку. Я тут уже несколько болтов открутил. Вот она снимается. Так, ну что мы тут видим? Мы видим, значит, давайте прежде всего проверим сам шнур. Вот у него тут выходы. Так, этот работает, второй работает. Значит, со шнуром все в порядке. Теперь дальше. Вот смотрите, тут у нас значит, вот он идет плюс, это провод со шнура. Вот он минус, идет сюда. А вот провод, вот этот, который идет на электромотор. Очевидно, до него сигнал с плюса, то есть сигнал вот отсюда до сюда не доходит. Давайте сейчас проверим. Так, так он мне не должен доходить, а при включенном должен. Но он, видите, не доходит. То есть я вот включаю дрель и сигнал не проходит. При этом вот на втором контакте, который идет на стандартную защиту от помех, то есть на вот этот конденсатор, как видим, контакт доходит при нажатии. Значит, что? Значит, дело в контактном вот этом узле. Будем его сейчас разбирать. Итак, раскручиваем контактную группу. Запоминаем, где какие провода у нас. Вот эти узлы, они всегда сделаны так, что сделано там все на соплях. Сейчас мы посмотрим. Сделано там все так, чтобы специально ломалось. Так, вот он, наш узел. Так, как видим, он просто снимается. Просто снимается. Вот. Очевидно, там сейчас будут пружинки, мелкие всякие детали, поэтому к этому моменту вот нужно подготовиться, чтобы он не сильно разлетелся. Так,
два болта вот этих мешают. Сейчас их совсем выкручу. Так, вот, пружинка первая сработала, распрямилась. Так, ну вот наша группа, значит, контактная. Давайте посмотрим, как она работает. Так, ну вот, друзья, обратите, значит, внимание, я сейчас сымитирую движение, включение. Вот так у нас выключено. И вот у нас третий контакт, до которого должен коснуться вот этот. И вот мы включаем дрель. И вот, как видим, он до него не достает. Вот тут маленький зазор, но этот зазор не в состоянии перепрыгнуть электрический ток. Поэтому и пропал контакт. Ну, смотрите, значит, еще раз, как тут все это сделано. Вот это все, оно держится просто на силе тяжести. Все вот это вот на соплях. Вот оно буквально не падает только потому, что стоит друг на друге, и все. Так, ну что, теперь нужно будет вот этот рычажок немножко напильничком обработать, и все будет нормально. Так, ну вот, друзья, смотрите, значит, вот у нас это, значит, сам включатель, то есть мы перемещаем, и происходит замыкание. По идее, этот контакт, вот он идет сюда, плюс, не должен появляться потом здесь. Этот контакт идет на электромотор. При этом он проходит через вот эту вот перемычку. Давайте сейчас посмотрим, как она работает. А вот это у нас идет на конденсатор от помех. Но мы, как видели, к нему-то как раз таки контакт приходит, сигнал, а вот сюда не приходит. Так, берем надфилек и немножко затачиваем эту площадку, немножко затачиваем, чтобы она доходила до нужного контакта. Так, друзья, вот обратите внимание, значит, после долгих стараний удалось добиться эффекта, когда этот контакт достает до третьего. И вот сейчас можно будет услышать даже звук. Сейчас мы вот так вот вставим. Опа. Вот он, появился контакт. Так, теперь нужно вот это все вставить в коробочку. То есть сюда сделать так, как оно было. При этом нужно еще вставить пружинку, вот этот квадратик. Так, ну это, я вам скажу, занятие довольно долгое.
нужно набраться терпения, чтобы все это удалось запихнуть. Поэтому, как говорится, на этом я вас пока оставлю. Вот сейчас эту пружину ставлю. Это вот такие механизмы абсолютно ненадежные, сложные. Кто их только придумывает. Как вот теперь ее сюда запихнуть? Ну, как-нибудь сейчас запихнем. Так. Вот. Так, ну вот, друзья, после долгих усилий удалось собрать этот корпус. Вот, смотрите, нажимаем. Идет сигнал, на третий контакт приходит сигнал. Теперь все должно заработать. Так, вставляем болтики и закручиваем. Закручиваем контактный узел. Так, ну вот, все мы подсоединили. Вот он, третий контакт пойдет на мотор, эти на минус, ну этот на плюс, так же как и было. Теперь устанавливаем крышку. Так, все сейчас еще нужно расположить. Так, и прикручиваем. Так, ну вот я на один болт прихватил, теперь можно испытать. Ну, все работает. То есть дело было в контактах, как и в 90% случаев. Все, дрель починена.